Располагайся поудобней, одевай наушники и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Стивена Кинга «Оставшиеся в живых». 9 февраля. Я ампутировал свою левую ногу и перевязал культ брюками. В течение всей операции я пускал слюни. Точно так же, как когда я увидел чайку. Безнадежно пускал слюни, но я заставил себя подождать до вечера. Я считал в обратном направлении, начиная со 100, 20 или 30 раз. Смешно. И тогда я постоянно повторял себе: холодное жареное мясо, холодное мясо, холодное жареное мясо. 11 февраля. Дождь. Последние 2 дня и сильный ветер. Мне удалось отодвинуть несколько глыб от центральной скалы, так что образовалась нора, в которую я мог залезть. Нашел маленького паука, сжал его между пальцами, прежде чем он успел убежать, и съел. Очень вкусный, сочный. Подумал, что глыбы надо мной могут свалиться прямо мне на голову. Ну и пусть. Переждал шторм в каменной норе. Может быть, дождь шел и 3 дня, а не 2, а может и 1. Но мне показалось, что за это время дважды успело стемнеть. Мне нравится отрубаться. Не чувствуешь ни боли, ни зуда. Я знаю, что выживу. Не может быть, чтобы человек пережил такое напрасно. Когда я был ребенком, я ходил в церковь, где слушал коротышка-священник, любивший распространяться об аде и смертных грехах. Это был его настоящий конек. Нельзя искупить смертный грех. Такова была его точка зрения. Мне он приснился прошлой ночью. Отец Хейли в черной рясе с усиками под носом. Он угрожающе тряс пальцами и говорил: тебе должно быть стыдно, Ричард Пинцетти. Смертный грех. Ты проклят, мальчик. Проклят навеки. Я захохотал над ним. Если это не ад, то что же тогда ад? И единственный смертный грех — это когда ты сдаешься. Половину времени я провожу под героином. В оставшееся время я чувствую зуд и боль в грудях, которая еще усиливается от сырости. Но я не сдамся, клянусь, ни за что не сдамся. Не может быть, чтобы все это было зря. 12 февраля. Снова выглянуло солнце. Прекрасный день. Надеюсь, что сейчас мои дружки отмораживают себе задницы. Этот день был удачным для меня, удачным настолько, насколько это вообще возможно на этом острове. Лихорадка, которая страдала во время плохой погоды, похоже, спала. Я чувствовал себя слабым и дрожал, когда я выполз из своего убежища. Но полежав на горячем песке 2 или 3 часа, я вновь почувствовал себя почти человеком. Дополз до южной части острова и нашел там несколько прибитых штормом деревяшек, в том числе и несколько досок от
спасательной шлюпки. Некоторые из них были покрыты водорослями. Я отскреб их и съел. Мерзость ужасная. Вроде того, как ешь синтетическую занавеску. Но этим днем я чувствовал себя значительно лучше. Я вытащил все деревяшки на берег как можно дальше от воды, чтобы они просушились. У меня же до сих пор сохранилась банка с неотсыревшими спичками. Я разведу сигнальный костер на тот случай, если меня будут искать. Если нет, то на нем я смогу приготовить пищу. А сейчас я собираюсь поспать. 13 февраля. Нашел краба. Убил его и поджарил на небольшом костре. Этим вечером я почти поверил в Бога. 14 февраля. Только этим утром заметил, что за штормом смыло большинство камней, составляющих мой призыв о помощи. Но шторм закончился 3 дня назад. Неужели я все это время был так одурманен? Надо разобраться с этим, снизить дозу. Что если корабль пройдет мимо, когда я буду в отрубе? Я заново выложил буквы, но это отняло меня целый день, и сейчас я чувствую себя изнуренным. Искал краба в том же месте, где поймал предыдущего.